в любимом человеке нравятся даже недостатки, а в нелюбимом раздражают даже достоинства. На базаре мудрость продавали и давали старость к ней в придачу. Люди проходили, но не брали, уходили молча, деньги пряча. Глупость продавали на базаре, молодость давали к ней в придачу. Люди подходили, покупали, убегали, позабыв про сдачу. Настоящий друг – это человек, который выскажет тебе в глаза все, что о тебе думает, и всем скажет, что ты замечательный человек. Если ты за добро благодарность ждешь, ты не даришь добро, ты его продаешь. Можно соблазнить мужчину, у которого есть жена. Можно соблазнить мужчину, у которого есть любовница. Но нельзя соблазнить мужчину, у которого есть любимая женщина. О нас думают плохо лишь те, кто хуже нас. А те, кто лучше нас, им просто не до нас. Не верь тому, кто говорит красиво, в его словах всегда игра. Поверь тому, кто молчаливо творит красивые дела. Красивым быть не значит им родиться, ведь красоте мы можем научиться. Когда красив душою человек, какая внешность может с ней сравниться? Не удерживай то, что уходит, и не отталкивай то, что приходит, и тогда счастье само найдет тебя. Ты выбрался из грязи в князи, но быстро князем становясь, не позабудь, чтобы не сглазить, не вечны князи, вечно грязь. Молчание – щит от многих бед, а болтовня – всегда во вред. Язык у человека мал, но сколько жизней он сломал. Любовь может обойтись без взаимности, но дружба – никогда. Не завидуй тому, кто силен и богат. За рассветом всегда наступает закат. С этой жизнью короткую, равную вдоху, обращайся, как с данной тебе на прокат. Упавший духом гибнет раньше срока. Меня никогда не отталкивала бедность человека. Другое дело, если бедны его душа и помыслы. Кто битым жизнью был, тот большего добьется. Путь соли съевший выше ценит мед. Кто слезы лил, тот искренне смеется. Кто умирал, тот знает, что живет. Между строк.